Я уже писал о том, что в Фейсбуке своем, что это, конечно, трагические события для Армении, что демократически избранный лидер, все-таки он был выбран недавно на выборах, победил на выборах, а до этого пришел на волне мирной революции. И это стало следствием того, что армянские силовые структуры не готовы были стрелять в собственный народ. Чудовищная ситуация. Я думаю, никогда он эту кровь со своих рук не смоет. И понятно, что сегодня Армения находится в абсолютной зависимости от России, точнее от Путина. Но, как я уже писал, купить безопасность собственного народа ценой крови другого народа невозможно. И что бы Пашинян ни говорил в свое оправдание, никакого прощения за подписанный документ не будет. Он его подписывал, потому что номинально является главой ОДКБ, вот этой организации. Понятно, что это карманная путинская организация, и сегодня мы понимаем, для чего ее сделали. То есть она сделана не для защиты от мифических угроз, никто ни на кого не нападает. Никакой НАТО никому не угрожает, да и Китай тоже не собирается границу переходить никакую. Вот. А Талибан там очень далеко. Еще в тот момент, когда это создавалось, его еще как реально талибановской угрозы не существовало, там были американцы в Афганистане. Поэтому это действительно структура, задача которой является поддержание диктаторов, то есть Путин видит себя как вот главный диктатор, задача которого спасать диктаторский режим. И, кстати, это он сделал и в Сирии, это сделал в Венесуэле, то есть в данном случае ОДКБ просто позволяет работать на постсоветском пространстве. Я просто хотел бы тогда, в принципе, еще добавить, что тому, что сказал Мухтар, события в Казахстане, вот, трагизм этих событий показывает, что на самом деле нет в мире просвещенных диктатур. Вот этот миф, который так пропагандируется, вот то, что я всегда ставлю в кавычки, российской либеральной общественностью, которая уже столько десятилетий ждет эволюции путинского режима, и западными политиками, большинство из которых, к сожалению, надо признавать, просто куплены на корню. Притом надо также упомянуть, что если все-таки путинская коррупция во многом носит такие скрытые формы, ну, есть, конечно, Шредер, там, Фион, там несколько видных фамилий, но в основном она носит скрытый характер. Назарбаевская коррупция носила характер открытый, потому что Казахстан имел репутацию вот такой просвещенной диктатуры, с которой можно и нужно иметь дело. И поэтому масштаб лоббирования официального, он был, конечно, просто безразмерным. И мы просто видим, что все диктатуры в этом плане одинаковы. Как только возникает реальная угроза власти диктаторским кланам, они применяют силу и провокации. Кстати, вот я вот смотрел сегодня утром сообщение о том, что насилие в Алматы вызвано было тем, что выпущены были заключенные из тюрем. И это, скорее всего, наверное, так и было, потому что в других регионах у нас нет никакой информации об актах насилия. То есть, скорее всего, многие акты насилия, которые потом используются для оправдания применения военными силы, они почти всегда являются итогом провокаций спецслужб. И также мы просто понимаем, что вот то, что рассказал Мухтар о неизбежности зачистки Назарбаевского клана, это тоже всегда результат смены власти внутри диктатуры. Всегда надо найти козла отпущения, и им станет бывший диктатор и, соответственно, все люди, которые с ним связаны. Это, мне кажется, кстати, серьезный урок и звонок для Путина и его окружения. То есть я полагаю, что нас в России ждет дальнейшее закручивание гаек, потому что Путин, я думаю, хорошо осознает. Если, может быть, он до конца все еще не понял, люди вокруг него точно понимают, что в России никакой интервенции не будет. Спасать этот режим, если в России начнутся события аналогичные казахским, будет некому. Поэтому вот казахская революция – это на самом деле в какой-то мере демонстрация вот того, что диктаторские режимы все одинаковы. Вот нет никаких диктаторских режимов, которым применимы там разнообразные прилагательные, типа там просвещенное, там благожелательное, ну там много терминов, которые придумывают те, кто хочет оправдать собственное бездействие и сотрудничество с диктаторами. Гарри Кимович, сразу уточняющий вопрос. Вы сказали, что некому спасать будет диктатуру в России в случае аналогичных событий. А Китай не подходит на эту роль? Во-первых, все-таки не будем забывать про географию. События в России будут, если развиваться, то все-таки они будут развиваться в европейской части, в первую очередь в Москве и в Петербурге. Китай далеко.
Кроме того, мне кажется, что Китай все-таки ведет несколько иную политику. Задача Китая как бы такое расширение, такое постепенное. И с точки зрения Китая там любые революционные события в России, если они произойдут, ну, они будут восприниматься сквозь призму стратегических интересов Китая, потому что наверняка свободная демократическая Россия, она начнет все-таки меняться в географических границах. И на сегодняшний день мы прекрасно понимаем, что Китай уже доминирует и на Дальнем Востоке, и в Восточной Сибири. И поэтому я полагаю, что Китай не решится на какие-то серьезные действия. У Китая своя проблема, тайваньская проблема. Плюс не надо забывать, что все-таки есть регион Синьцзянь, там геноцид в Синьцзяне уйгурского народа, а там это десятки миллионов человек. Это тоже требует напряжения. То есть у Китая есть свои проблемы, которые, я полагаю, не позволят ему даже задуматься о том, чтобы заниматься такой серьезной проблемой, как Россия. Опять расстояние и, в конце концов, понятно, появление любых иностранных войск на территории, то, о чем говорил Мухтар, это дополнительный стимул для сопротивления. И уже сопротивления не пассивного, не такого гражданского, а реально вооруженного. И поэтому я полагаю, что как только запылает в России, как настанет момент, когда люди действительно поймут, что этот режим ведет страну к тотальной катастрофе, то где они будут брать ресурс для защиты, неизвестно. Но не будем забывать, как в Беларуси, российская власть подкармливает и, в общем, держит таких цепных псов режима. И поэтому силовой ресурс, не надо себя, как говорится, убеждать в обратном, не надо самообольщаться. Силовой ресурс подавления у Путина, конечно, несоизмеримо выше, чем был у Лукашенко, и тем паче несоизмеримо выше, чем был у Токаева и Назарбаева. Гарри Кимович, а не кажется ли вам, что Путин начинает распылять ресурсы? Получается, что сейчас ему придется контролировать Россию саму, контролировать Беларусь, в которой он пытается удержать власть Лукашенко, а затем и контролировать Казахстан, и при этом еще контролировать, значит, захваченные районы в Украине и пытаться там что-то сделать. Вообще удастся ли ему это сделать? Ну, распыление сил никогда еще до добра не доводило, мы это понимаем. Но также надо понимать, что, скажем, переброска нескольких тысяч десантников в Казахстан реально не влияет серьезно на боеспособность группировки, которая сконцентрирована у границ Украины. Но это даже вопрос не численности, а все равно вопрос именно распыления ресурсов. Командные, надо смотреть, что происходит. То есть, учитывая тот бардак, который, в общем, традиционно сохраняется как в российской политике, я не сомневаюсь, в российской армии, это, конечно, создает новые логистические проблемы. Но мне кажется, вот очень важно развить мысль, которую сейчас высказал Мухтар, о том, что власть держится на штыках. Вот устойчивость путинского режима на протяжении более чем 2 десятилетий, она во многом связана была со способностью режима маневрировать. Всегда были возможности искать какие-то способы, будем говорить прямо, там и подкупа оппозиции, в принципе, и вербовки людей, то есть, и всегда вот существовала, как говорится, вот такая иллюзия, что вот если вот сейчас, как говорится, не применять каких-то кардинальных действий, будут послабления, мы можем всегда найти способ как-то вот двинуться вперед, эволюция, вот это слово эволюция, не дай бог, если будет жесткое противостояние власти, то это кончится плохо, в России будут к власти какие-то мифические фашисты, не надо забывать. Это спор 15-летней давности. Что будет происходить? Мы говорили, и нас за это называли экстремистами, кстати, что на выборах власть не сменится, и нужно действовать решительно. Нужно создавать объединенный фронт противодействия режиму. А в ответ слышу, что не дай бог, не надо злить Путина, путинский режим, они идут в правильную сторону реформирования. Вот сегодня все эти ресурсы потеряны. И ситуация и в Беларуси, и в Казахстане, и в России, она указывает на то, что путинский режим, который фактически контролирует сейчас уже это постсоветское пространство, он стал откровенно диктаторским. И здесь, мне кажется, важно понять, что вот Западу с этим придется считаться. Конечно, все заметили оглушительное молчание западных стран. Оглушительное молчание. Потому что для них это явилось шоком. Ведь по существу мы сейчас видим крах всей вот этой западной дипломатической мысли о том, что можно договариваться, разделять, там, Назарбаев тут, Лукашенко там, Путин. Мы всегда найдем какой-то вариант, надо договориться, нельзя допускать конфронтации. Все. То есть на самом деле, как говорится, эта история завершилась. И на это требуется время.
Но, насколько я представляю себе, в общем, западный мир, он как бы долго будет собираться с мыслями, но, тем не менее, как только будет выстроена концепция противодействия, она начнет действовать. И совершенно очевидно, что надежды Путина на то, что он кого-то запугает, там, они сейчас, мне кажется, беспочвенны, потому что исчезла вот эта раздвоенность. Совершенно очевидно, что Путин – это угроза. И то, о чем мы всегда говорили, что имея дело с такими диктаторами, как Путин, надо задать вопрос не если он нападет, а когда и где он нападет. И вот казахская история полностью продемонстрировала нашу историческую правоту. Поэтому мне кажется, что в ближайшее время мы станем свидетелями, в общем, кардинального изменения курса западных стран и Америки, который явно при Байдене не хочет никаких действий. Видно совершенно, что они всячески пытались как бы ублажить Путина, найти какое-то решение. Понятно, решений этих таких уже нет. И это, скорее всего, будет влиять, конечно, и на ситуацию и в Беларуси, и в Казахстане, и в России. Я думаю, что украинская история далеко тоже не закончилась, потому что Путин не оставил, конечно, своих планов по разгрому украинской государственности. Но теперь я думаю, что все-таки Украина получит гораздо больший объем помощи, как политической, так, я полагаю, и военной. И это создает новые вызовы для путинского режима. И если Запад готов будет пойти на реальные санкции, не на вот эти вот разговорные, то есть вот мы там пригрозим, а реальные санкции, которые ударят по нефтегазовому сектору и начнет охоту за путинскими олигархами, я думаю, что в России могут начаться казахские события гораздо раньше, чем многим из нас кажется.